Какой-то непонятный звук. Это не крышка. Как будто вот где-то вот отсюда. Все обыскал, не могу понять, откуда этот звук. Как будто с мотора. Пропал звук. Появился звук. Что это такое? Кто знает. Только после ремонта мотора. Полностью делался блок, голова опять пропал. Опять сейчас появится. По звуку не могу определить, что это.